Здравствуйте, уважаемые телезрители! В нашу инициативную группу по увековечиванию памяти и восстановлению доброго имени жертв политических репрессий на территории Мордовии вошел Сергей Александрович Нестеров, почетный работник высшего профессионального образования Российской Федерации, кандидат технических наук, доцент кафедры электроники и электротехники Института электроники и светотехники Мордовского госуниверситета. Сергей Александрович, благодарю вас за ваше присоединение к нашей инициативной группе. Расскажите, пожалуйста, как вашей семьи коснулась эта страшная страница нашей истории? Нашей семьи эта страница истории коснулась непосредственно. Два брата моей бабушки, Клавдии Андреевны Иваницкой, коснулись репрессий. Подробнее я могу рассказать. А Сергей Андреевич Аржикаев, 1903 года рождения. Он работал в Ленинграде заместителем директора по научной части, учебным секретарем и исполняющим обязанности директора, а в Центральном научно-исследовательском институте геологоразведки в Ленинграде в 1932-1934 годах. Проживал в Ленинграде. После расформирования института его разделили на несколько частей, работал в Москве. С 1936 года он стал уполномоченным наркомтяжмаша по олову в Восточно-Сибирском крае и директором Хабчарангинского оловокомбината. Арестован 27 октября 1936 года. Обвинение по знаменитой по 58 статье, был членом ВКПБ, был осужден 24 октября 1937 года выездной сессии военной коллегии Верховного суда СССР в городе Чита. Приговорен к высшей мере наказания и в тот же день, 24 октября 1937 года, расстрелян. Его брат родной, начальник военно-политической школы имени Энгельса РККА в Ленинграде, Евгений Андреевич Аржикаев, осужден в 1931 году к ссылке, а в 1937 году на 5 лет исправительно-трудовых работ отбывал срок в Норильском лагере и, по официальным данным, покончил с собой в 1942 году. Но смешно говорить, его 5-летний срок уже кончился, поэтому я никогда не поверю, что он покончил с собой за несколько дней или недель до освобождения. Вот. Его племянница Вера Евгеньевна Аржикаева погибла в блокаду в Ленинграде в 1942 году. Дело в том, что начальник военно-политического училища, и школы, и училища, он по-разному называлось, имени Энгельса, был генерал. Тогда генеральских званий не было. Он был либо комбригом, либо комдивом, но это было приравнено к генералу. Поэтому, когда их обоих братьев в 1950 году, 59-м, простите, реабилитировали, их матери, моей прабабушки, она, кстати, дожила до 1972 года, почти до 100 лет чуть не дотянула, ей была назначена пенсия в 54 рубля, которую ей выплатили за все 23 года и платили до дня ее смерти в 1972 году. Вот такая была история, но это не все. Дело в том, что моя бабушка, Клавдия Андреевна Иваницкая, она побольше, она была в девичестве Аржикаевой, как и ее братья, училась в учительском институте в Саранске. Там же училась моя мать, Ольга Владимировна Нестерова. Их обеих исключили из учебного заведения. Правда, надо сказать, что их потом восстановили, и они доучились.
Мать окончила потом пединститут, а бабушка учительский университет. И еще моего отца Александра Федоровича Нестерова вызвали в НКВД и предложили развестись с моей матерью. Когда? Вот тогда же, в 1937 году. Угу. На что он ответил категорическим отказом. Однако происхождение моего отца, сирота из крестьян, отец ушел на Первую мировую и пропал без вести, а дом их сгорел в 29-м в селе Кротовка Корсунского района, тогдашняя, теперешняя Ульяновская область, тогда была, конечно, Симбирская. Вот. Ну, происхождение было такое, что не посмели тронуть. Так они с матерью и остались жить вместе, и меня родили, моего брата. Вот такая была история. Так что моей семье это все очень и очень коснулось. Итак, то есть одни из самых подлейших качеств вот этого репрессированного режима, как сообщение ложной информации о погибших в лагерях. Известно, допустим, что с конца 40-х по конец хрущевского времени было выдано около 250 тысяч ложных справок, в которых сообщалась ложная дата смерти и ложная причина смерти. Потом, через следующие 20 лет, тем, кто расстреливали, ставили прочерк еще 20 лет. И только в конце 80-х тем, кого расстреливали, реально ставили, в какой форме человек был лишен жизни, а не по причине болезни, которым миллионы людей обманывали. Ну вот, я же говорю, что с начальником военно-политической школы имени Энгельса, Евгения Андреевича Аржакаева, был поставлен покончен живым самоубийством. Но ведь просто странно, в 1937-м на 5 лет, 5 лет истекли именно в 1942-м, и ему надо было кончать жизнь самоубийством. Ну, бред, конечно, бред. И есть переписка, сейчас она опубликована, в котором сообщается именно сверху, с уровня Политбюро, уровня председателя КГБ, рассказывается и поручается, как нужно лгать миллионам людей. То есть это не какая-то инициатива конкретного руководителя, ответственного за арестованного, а это именно сверху шла программа, что нужно тотально лгать всем о причинах смерти Ну, извините, заключенных. я об этом абсолютно ничего не знаю, поэтому никакого мнения выразить У вас по этому поводу предположение, не могу. да. Это, значит, информация, которая, непроверяема на данный момент. Да. Дело Да. в том, что правда состоит в том, что погибли очень многие люди, сотни тысяч. Я не говорю о миллионах, возможно, это серьезное преувеличение, но, естественно, отдать дань их памяти, я считаю, правильным и справедливым. И еще хочу тоже второе подчеркнуть из вашего рассказа, что обычно вот представление о феодальном периоде нашей страны было то, что как бы хозяин крестьян мог разделять семью, а потом как бы подавалось, что после этого уже советской власти такого не было, хотя наоборот, Он именно не мог советская убивать. власть. Он не мог убивать. Это не разрешалось. А вот сталинская система поставила просто на поток разъединения семей. Мужей от жен должны друг на друга истукачить и писать показания друг на друга. Детей отнимали у матерей, семью раздирали. И самый яркий случай, это когда бывший председатель Центрального государственного банка Советского Союза, чтобы его простили, писал Сталину: «Разрешите мне самому расстрелять свою жену». Вот. Или примеры детей, которые давали показания на своих отцов. То есть это была государственная идеология, и она тоже вот... Вы человек, который тоже
с детства эту несправедливость тоже вы несли в себе Ну, и это не пережили. совсем так. Это я позднее все узнал. Мгм. Я позднее все узнал. В детстве у меня не было сомнений, что все прекрасно. Поэтому я кривить душой не буду. Потому что вам тоже не могли рассказывать, потому что знали, что если вы в садике или в школе кому-то что-то расскажете, лучше сохранить в тайне, но спасти вас. Это было до 56-го. После доклада Никиты Хрущева, который тоже много вреда принес нам, уже не так было страшно. Когда я подрос, я узнал всю правду. Ко мне приезжали дети этих репрессированных, ну, к нам в семью приезжали дети. Вы где жили? В Саранске. В Саранске. Всю жизнь в Саранске, только в Питере учился 5 лет. А так в Саранске. А к вам они приезжали, потому что настолько много было репрессированных, или потому что именно вас связывали Нет, потому что они были переживания? родственниками. А, родственники, да. Да. Особых теплых отношений не было никогда, но они приезжали повидаться, поговорить. 2 случая таких помню. Сергей Александрович, вот этот страх о разглашении этой правды, о несправедливости, жестокости и репрессиях в отношении миллионов людей, из которых, вот как минимум миллион, это доказано по политическим статьям, расстреляны, а кроме этого есть и жертвы Голодомора, коллективизации, там десятков преступлений. Страх до сих пор ведь остался в наших умах. Не думаю. Не думаю. Я не думаю, что сейчас есть какой-то страх. Дело в том, что запугано было старшее поколение. Вот моя бабушка, Клавдия Андреевна, она заслуженный учитель школы в Мордовии, награждена орденом Ленина, кстати, нехило, орденом Ленина. И она была запугана здорово. Видимо, ситуация с ее братьями на нее серьезно повлияла. А вот вы как ученый, Я не учу. Я преподаватель университета, только и все. А как Ученый преподаватель? это Ландау, это Сахаров. Я просто преподаватель. Вы как сам критичный человек вуза и много общались со своими коллегами, как вы считаете, как этот период репрессий отразился на развитии системы образования, в худшую или лучшую сторону, системы науки, насколько те ученые, которые были репрессированы, могли бы сделать наше общество, в котором мы живем, более развитым? Я считаю, что реформы последнего времени нанесли гораздо больший вред системе нашего образования, чем сталинские репрессии. Обратите внимание, что многие признанные гении и академики, Курчатов, Сахаров, Харитон и многие другие, они создали ядерный щит страны, благодаря чему наша страна живет. А вот теперешний переход на бумаготворчество наносит куда больше вред. А вот есть такое умозаключение, что тот расцвет науки советский, он был именно после войны, потому что это была еще дореволюционная научная школа. А сегодня именно это уже советские научные школы. И, то есть тот расцвет неправильно относить к советской науке, а правильно относить к дореволюционным научным школам. Не согласен. Нет? Почему? Потому что расцвет науки был и в 40-х, 50-х годах. Потому что, скажем так, атомной промышленности в царской России не было никогда. Ее создавал Лаврентий Берия, ее создавал Харитон, Зельдович, Сахаров. Ничего этого не было. Ракетную технику создавали, конечно, на заимствованных у Германии
каких-то идеях тот же Королев. Какая ракетная техника была в царской России? Китайские вот эти шутихи, не более того. Эволюционное развитие. Но в то время и в других странах не было ядерной техники и ракетной техники. А Соединенные Штаты Америки раньше создали атомное оружие. И разведка Лаврентия Павловича Берия сработала идеально, похитив очень серьезную информацию о достижениях американцев. Да, это известно из книг о разведке, Конечно, и многие люди даже были я там. люблю читать книги о разведке, я восхищаюсь советскими разведчиками. Восхищаюсь. Они так много сделали. А тогда как вы соединяете в себе разные чувства к Берии, который ответственен в том числе и за репрессии, и за организаторскую работу? Извините, Владимир, дело вот в чем. А почему-то пик репрессий связывают с Берией. Это неправильно. С Ежовым? Конечно, с Ежовым. Берия тогда никакого отношения к репрессиям не имел. Напротив, когда он после расстрела Ежова стал наркомом внутренних дел, он освободил множество людей из лагерей. Я не хочу его оправдывать. Он в Грузии эти репрессии осуществлял. Он был первым секретарем Грузии. Об этом я мало чего знаю. Дело в том, что первый секретарь это не тот, кто занимается. В тройку входил. Ну, в тройку входил, да. Все внесудебные приговора подписывал. Хрущев, и лимиты повышал. Хрущев гораздо более виноват в репрессиях. Он по уши в крови. Даже Сталин ему говорил: Никита, уймись, когда он просил выполнить и перевыполнить. И... Да, самый инициативный был. Самый инициативный был. А потом того же Берию сумел уничтожить. А Берия вытащил атомный проект. За это все поколения должны быть благодарны. Только после того, как Советский Союз получил атомную бомбу, мы перестали бояться Соединенных Штатов. А ведь вы помните план Черчилля unthinkable, немыслимое, когда он предлагал бомбить ядерным оружием Советский Союз. Вот. Когда Берия вытащил и взорвал в 1949 году в Семипалатинске первую атомную бомбу, это уже стало невозможно. Портрет Берии до сих пор висит в кабинетах в НИИ экспериментальной физики города Саров. Во многих кабинетах он висит. А получается, вы не согласны с Капицей, который именно из-за Берии вышел, рискнул своей жизнью, но сказал, что я с Берией не буду работать, потому что он не уважает ученых, он уважал ученых. Например, но Капица Курчатова. ошибался, вы считаете? Например, Курчатова. На Курчатова Берия, его сотрудники писали множество доносов. Берия на них не реагировал. А Капица? Ошибался? Ну, наверное, ошибался, но не знаю. А может, он был более велик, чем Курчатов и другие? А я не думаю. Не думаете? А почему вы не думаете так? А потому что именно они создали ядерное оружие и спасли Советский Союз, спасли. А как отделить их вклад от добытого с помощью разведки? Вот, скажем так, очень простой вопрос на самом деле. Термоядерное оружие Соединенные Штаты Америки не смогли создать. Они смогли создать термоядерный взрыв, построив целый завод. Но это не мог быть боеприпас. А Андрей Дмитриевич Сахаров создал свою слойку. Сейчас она уже не актуальна, но это был боеприпас. Понимаете? И та самая Кузькина мать, которая была взорвана на Новой Земле и повергла в шок все человечество, это именно был боеприпас. А американцы на этом острове Бикини, по-моему, они построили завод, чтобы создать термоядерный взрыв. Это в военных целях никуда не годилось. Сергей Александрович, а вот вы из чего делаете вывод, что те планы по нападению на Советский Союз, которые были у Советского Союза по нападению, это все
все генштабы всех стран делают такие планы, но из этого не следует, что они хотят напасть. Почему вы считаете, что Америка и Англия хотели после 1945 года на нас напасть, и, соответственно, все остальные вот, действия по созданию, они настолько оправданы, что стоят жертв, потому что нам известно, как Жуков прогонял десятки тысяч людей через эпицентр ядерного взрыва для того, чтобы посмотреть. То есть, получается, тоже все оправдано, потому что мы уверены, что Америка хотела нас уничтожить. Да? А вот это очень трудный вопрос. Потому что я не уверен в этом. Планы они делали. Как и все страны. Готовы они были к их реализации, я, к сожалению, ничего не могу на это счет Потому сказать. что если они не готовы были, и это была паранойя такая военная, что вот на нас нападают, и поэтому любые жертвы этого стоят, получается, те жертвы, которые были потрачены. Действия Жукова не оправдываю. Это в Тотском вы имеете в виду, на Тотском полигоне. Я не оправдываю, я считаю, что это было сделано неправильно. А действия Берии, когда заключенные добывали на урановых рудниках, и там срок жизни был одного заключенного. Вот это серьезное преувеличение. Да? Расскажите. Конечно. Что вам Дело известно? Вот в чем. Что уран-то вообще существует в природе два вида. Это уран-238, ну, с атомным номером 238, совершенно безопасный. И уран-235, который лучит. Его 0,71% всего. Поэтому никакого там серьезного лучения быть не могло на этих рудниках. Я считаю, что это анекдот. Уран добывают сейчас. Соединенные Штаты на 50%. Их атомные станции работают на российском уране. Это больше анекдоты. Никакой там особой смертности нет. Это не так. Ну, вам виднее. Ну, возможно, вот воспоминания заключенных, которые там были, Симон Шноль, в том числе доктор биологических наук, был как раз на урановом роднике и рассказывал, как медсестра измеряла у него показания, и у него уменьшалось количество. То есть, возможно, он и они преувеличивали. Володя, возможно. может быть, просто у них был Стресс. обыкновенный силикоз. То есть пыль, прочее, засорение легких. Потому что лучит он или светит совсем немного. Совсем немного. Когда в Вот природном если состоянии. брать плутоний, то да. Тот светится со страшной силой. Он очень опасен. А полоний уж вообще говорить нечего. Но А вот Андрей Сахаров, как вам его переход от науки, и вот которая... И потом он понимал, по-моему, Петр Капиц о нем говорил, что вы не понимаете, почему Сахаров так перешел к правозащитной деятельности, и в том числе защите и репрессированных, реабилитированных, потому что он чувствовал свою вину за то, что дал ядерное оружие тому, в общем, что, может, и не стоило создавать такое сильное оружие, потому что угроза Запада была преувеличена с его точки зрения. нисколько. Угроза Запада была не преувеличена. Я не беру судить ни Петра Леонидовича Капица и ни Андрея Дмитриевича Сахарова. Они сделали столько, что им памятник можно поставить обоим. Но я считаю, что угроза не была преувеличена. Потому что, посмотреть, что происходит сейчас. Что останавливает Соединенные Штаты от закабаления России? Только угроза возмездия. Только угроза возмездия, больше ничего. Они бы с удовольствием подмяли нас, ведь им нужны наши ресурсы. Я уже вот говорил, что 50% урана Соединенных Штатов российского. А если бы нас закабалили, это был бы их уран. Еще возмущались, что в Байкале вот столько питьевой воды, сколько во всем мире нет, может, преувеличение. Почему надо отобрать? И так далее. А вы знаете, что в жизни любого великого человека, каким, несомненно, был Сахаров, все равно возможен перелом.
Возможно, он был потрясен той страшной силой оружия, которое он разработал. И произошла психологическая ломка. Но ведь человек-то не железный, он из мяса, из костей. Он же может на чем-то сломаться. Давайте простим ему это. То есть вы считаете, по плохой дорожке он пошел, да, во второй части? Во второй части он был, наверное, неправ. Ну, хорошо, спасибо вам за откровенно сформулированную свою точку зрения, хотя частично с ней не согласен, как и это как нормально. И все, наверное, Да. может быть, и большинство со мной не согласится. Но я вот, дожив почти до 70 лет, вот так себе эту систему представляю. Спасибо. Возможно, ошибаюсь. Давайте пройдемся по нашим пожеланиям нашей инициативной группы, которые мы обращаем к городским и региональным властям, чтобы постепенно идти в направлении увековечения памяти наших репрессированных земляков по мере появления финансовых возможностей и так далее. Первое, значит, у нас мы считаем, что необходимо ежегодное поминальное мероприятие, посвященное воспоминанию о невинно пострадавших репрессированных жителях Мордовии, если так концентрированный участок. И в том числе это, в принципе, делает и президент страны, и глава правительства страны, и в некоторых регионах страны. То есть мы просто, наверное, должны взять лучшие практики из других регионов. И в том числе в мае 1938 года у нас была очень сильная концентрация приговоров к расстрелу. Можно даже и 30 октября, в день государственного праздника, поздравлять. И в мае 2 раза в год. Это уже процедуру можно выработать. Как вы относитесь к этому пожеланию? Я считаю, что такой день, наверное, нужен. Но он должен быть не для регионов, а единый для всей России. 30 октября, да, единый узаконенный день памяти жертв репрессий. Для всей России он должен быть один. И никаких региональных дней абсолютно не нужно, потому что это была одна страна, одна история, и не нужно там делиться по национальным квартирам. Вот. День такой нужен, если он объявлен, узаконен, давайте к нему присоединимся просто и все. И выступление руководящих лиц республики в этот день тоже было бы очень правильно, да? Но это прерогатива руководящих лиц республики. Но, по крайней мере, вам было бы, вы бы, если бы услышали это, вы бы восприняли одобрительно это? Одобрительно. Второе наше пожелание – это увековечение памяти жертв репрессий в форме крепления мемориальных досок на стенах последнего места их жительства, если еще сохранились эти дома. Как вы к этому? Боюсь, что они почти не сохранились, но если сохранились, может быть. Может, 1-2 дома. А лучше небольшой скромный памятник всем убиенным в те годы. Вот. Это как раз третье наше пожелание, памятник желательно. И мемориальный досок, возможно, не надо, потому что вы же видите, как изменился город. Тех домов давно уже нет. Всех исторических зданий практически все снесли. Почти все снесли. Там несколько осталось. Поэтому один небольшой, скромный, не пышный, никакой, скромный, это надгробие, понимаете? Они не должны быть там, как на втором кладбище, роскошных девиз, там, в не совсем скромных позах. Это вот не надо. Все очень должно быть немного скромно. Вот я не настаиваю, но у меня такое еще есть предложение, но оно как бы неоднозначно, возможно, воспринимается. Основная часть расстрелов в Саранске, она производилась вот как бы в здании НКВД. Это несколько лет назад снесли это здание рядом с прокуратурой. Вот, и такое даже и предположение уже у нескольких людей, что памятник выглядел как там ведь стояли около этого здания жены, бабушки, дедушки, дети, которые приносили какие-то передачи тем, хотели узнать, в каком состоянии человек, который находится там вот, за решеткой. И вот если памятник вот именно тем, кто ждет, семьям, может я не быть, настаиваю. но только он не должен быть вот посередине этой улицы. Я думаю, что это неправильно. Он должен быть где-то в каком-то отдельном месте. Ну почему там улица Льва Толстого? Ну что, ее перегородить этим памятником?
я думаю, не совсем правильно. Надо Обсуждаемый выбрать вопрос. место, не перегородить улицу. И не тем, кто ждет, как-то, ну вот как Соловецкий камень на Лубянке. Все же было точно так же. Ведь Мордовия, она не сама по себе. Это маленькая часть огромной России. И в Соловки очень много уехало из Мордовского. Вот, очень. И поэтому не надо как-то выделять, что это мордовские жертвы, а вот это жертва репрессий Советского Союза. Не надо выделять вот этого, что это мордовский, вот это татарский, вот это марийский. Все они были жертвами сталинских репрессий. Да. И памятник надо ставить не мордовским жертвам, Согласен. а жертвам сталинских репрессий. И когда, вот я лично, когда произношу в данном случае мордовский, я имею в виду именно территориально. Территории, которые Вот вошли территориально, административно, да. который называется Но Мордовия. памятник должен быть жертвам сталинских репрессий. Может быть, из Мордовии. Политических репрессий, потому что ленинские репрессии тоже они, там счет шел на... Да еще, Так еще что покруче. как раз хорошо политические, это значит репрессии с политическим мотивом. А Ну какой да. мотив был? Удержание власти любой ценой. Не только. Не только, а какой еще? Ну, вы знаете, очень хорошо об этом написал Гроссман, если вы читали его книги. Пока нет, но Обязательно хочу, да. прочитайте. Он говорит, что на смену ньютоновской механике приходит квантовая теория. Уничтожать надо не врагов, а ту область, где потенциально могут появиться враги. Понимаете, в чем разница? Вы думаете, врагов не было? Материальную базу Сталин еще говорил. Не материальную базу, а область, В смысле, базу, из которой именно вырастает... человеческую базу. Да. Вот. Враги, конечно, были. Они и сейчас есть враги-то. Это Но только уголовники. что поймали, так далее, какие да. уголовники, поймали американского шпиона. Ну это вы опять. Вот. Ну ладно. Они были всегда. Врагов надо ловить, врагов надо сажать, но устраивать квантовую механику, то есть уничтожить область, где потенциально могут появиться враги, вот это теория Гроссмана. А вы всех иностранных разведчиков называете врагами? Может быть, разведка может дружбе народов делать? Наши разведчики узнают, что у них, а их разведчики узнают, что у нас. Но если мы не враждуем, то и, соответственно, наши разведчики друг другу не враги, а просто сотрудники другого государства. Разведчики враги всегда. Надо нас... Ну хорошо. Ну, не согласен, но уважаю вашу точку зрения. Разведчики враги всегда. Они выведывают жизненно важную информацию о государстве и сдают своим руководителям. Но вы же видите, что происходит в Соединенных Штатах Америки. Это что, друзья? Я не говорю об американском народе, это замечательные люди. У меня много знакомых, там друзей, мы общаемся и так далее. И в Германии тоже. Но они считают, что президент Америки сейчас вообще ставленник на российской И власти. это все фуфло. Не надо этому верить. Дело в том, что это визжат проигравшие выборы демократы. И только. Никакой Трамп нам не друг. И уж тем более это Клинтон тоже не подруга. Это они выясняют отношения между собой. Но они нам точно враги. Ой, какая спорная позиция, но переходим к следующему нашему пожеланию. Это организация в музеях Саранска выставок памяти жертв политических репрессий и в перспективе открытие одноименного музея, который есть во многих городах России, в котором сосредоточены архивы, воспоминания репрессированных, документы, законы, на основании которых производились репрессии, книги памяти в доступном виде. Туда приглашаются экскурсии, в котором память об этой несправедливости передается будущим поколениям. Как вы относитесь к этому? Я считаю, что у нас в Саранске есть прекрасный архивно-музейный комплекс. Огромный, красивый,
Зачем создавать отдельный музей? Надо выделить помещение внутри этого музейно-архивного комплекса для подобной выставки. Вот это Постоянный? постоянно. Конечно. Ну, не обязательно не обновляем. Начнется спор, что более актуально, потому что у всех музеев Ой, архивы переполнены, а места для экспонирования очень малы. У нас очень большой архив музейный комплекс. Тем не менее, архивы заполнены теми документами, которые еще ни разу не экспонировались. Это и по Краеведческому музею, и по боевой Нет, славе. но экспозицию, конечно, можно менять. Это даже нужно, потому что человек посмотрел, он все видел. Зачем смотреть второй раз? А вот ее обновили, вот новые документы. Но период истории этот, вернее, эта часть нашей истории с обновлением постоянно должна присутствовать как важная страница нашей... Вообще, это нам нужно помнить о репрессиях, Сергей Александрович? Значит, не только репрессии, Володя, Да. а нам надо помнить свою историю. А репрессии сталинские – это часть истории. Их надо помнить как всю нашу историю. Вот и все. А тень на нашу родину это не бросает, как говорят Нет, не некоторые? бросает. Это не клевета на нашу историю? Нет, не клевета. Не очерняет нашу родину? Как писал Твардовский, тут не убавить, не прибавить, так это было на земле. Вот все, что я могу сказать. Или Высоцкий: надо сыпать соль на раны, чтобы лучше помнить, пусть они болят. Следующее наше пожелание – это продолжение, реабилитация людей, репрессированных людей, проживающих на территории, впоследствии вошедшей в Мордовию, в период военного коммунизма, красного террора, уничтожения религии, ликвидации классов, коллективизации, раскулачивания, большого террора, шпиономании, борьбы с контрреволюционными антисоветскими элементами, врагами народа, членами семьи изменников Родины, нетменами, валютчиками, спекулянтами, невыездными и так далее. Стоит ли продолжать реабилитацию таких масс людей? Несправедливо ли они пострадали? Наверное, да, но это уже юридический вопрос. Работа уже должна военной коллегии Верховного суда. Это далеко за рамками наших прерогатив и возможностей. Республиканских, да? Да. Дальше пожелание открывать в меру возможностей региональных властей архивы, связанные с репрессиями, потому что Обязательно надо открыть, даже говорить тут не о чем. А о какой секретности может быть речь, когда прошло столько лет? Какие там могут быть секреты, кроме позорных для властей того времени? Никаких государственных секретов там уже быть не может. А вы согласны с тем, что нам история как наука важна, потому что она говорит закономерности, цену ошибок, и она нам нужна для того, чтобы не повторять эти ошибки? А если и материал для истории засекречен, значит, история нам не говорит, какие ошибки не нужно совершать. Значит, мы опять совершим неминуемо эти ошибки. Это не обязательно, конечно, но лучше ошибки эти знать. А для этого история нужна, чтобы... А история, конечно, нужна. Хотя я технарь, а не гуманитарий. Ну, вы знаете историю развития своей науки, о чем вы в первой части нашей рассказали. Ну да, я историю развития электротехники читаю лекции. Даже читайте лекции. Да. Еще наше пожелание – это обнародование географически точного места расположения всех массовых захоронений расстрелянных жертв репрессий на территории Мордовии. Их несколько мест. Это известно, но в нескольких районах это есть. Но обнаружено только в Рамадановском районе, у Чуфаровского Свято-Троицкого монастыря, и на юго-западе Саранска, у Богоявленских родников, 7 ям, около 700 останков тел. А остальные засекречены. Стоит ли их обнародовать, эти места? Обязательно. В спецхранах, в том числе ФСБ, это Я хранится. вообще не понимаю никаких спецхранов. В спецхранах должны храниться государственные военные тайны, а места захоронений к ним отнесены никак не могут быть. Их, разумеется, надо опубликовать. А это 100% они есть, эти документы, потому что по, допустим, Левашовское кладбище в Ленинградской области нашли документ, где все обозначены места захоронения. Потому что хорошо там историки прорылись. И есть во всех регионах такие бумажки, они прячутся
И они где-то, вот, может, нескольких километров от нас, но они скрываются. Потому что это настолько, если мы увидим эти мемориальные кладбища, а пока еще не мемориальные, мы пересмотрим свое отношение к нашей стране. И правильно, что пересмотрим. Мы должны знать правду о нашей стране. Правду должны знать, а пересматривать не надо. Страна у нас одна. Интеллектуально пересматривать, мировоззренчески, да. И надо быть достойным гражданам нашей страны. Да, были тяжелые периоды, но мы русские, и другой России нет. Русские в смысле жители России, да, как россияне в этом смысле? Ну, россияне, А я то не могут очень обидеться, понимаю да. термин, ну, мордва тоже, татары и так далее. Вот. С другой стороны у нас нет. Если мы отвернемся от собственной страны, ну, кем мы тогда будем? Следующее пожелание – это уже в обнаруженных местах массового захоронения, мы считаем, необходимо облагораживание этих территорий для того, чтобы люди, приходя туда, даже хотя бы видимо видели, Ну, что целую мы уважаем. поставить, да, на это нужны деньги. Вы это сами понимаете, всегда не есть деньги, не всегда, ну, трудно сказать. И если я вот в первой сейчас части под облагораживанием имел в виду подведение дороги, скамейки, дорожки между могилами, списки, то вот следующее пожелание – это именно возведение на одном из мест массового захоронения, например, у Богоявленских родников, где уже стоит часовня, Ну, и это там… рядом с моей сгоревшей дачей, я там бываю много раз в году, да, стенд Вот поставить. если построить, воздать должное вот нашей общим, и потому что пока мы не увековечили память в форме мемориального комплекса, формально мы являемся соучастниками этого преступления, Нет, если мы не замечаем этого. Это не так. Не так, преувеличение, Нет, да? это преувеличение. Но моральную вину мы несем, что мы не… Никакого отношения к репрессиям не имею. Я не жил тогда. Как я могу отвечать за события, в период которых я даже не жил, не родился даже? Ну, это все как Варфоломеевская ночь. Мы тоже морально должны быть ответственны за 1572 год. Убивайте всех, Господь узнает своих. Такой был лозунг. Я не могу взять на себя ответственность за эти события. Спасибо вам за вашу позицию и за вашу корректировку Володя, наших я пожеланий. считаю, что я пытался быть честным. Я хотел рассказать, как пострадала моя семья. Вот, свое отношение и прочее. Вот, но я не хочу и бросаться в другую крайность, обвинять и шельмовать свою страну, гражданином, который я являюсь, который я люблю, и другой страны у меня нет. Поэтому надо примириться с произошедшим, сделать выводы и пытаться что-то изменить к лучшему. Уважаемые телезрители, в нашу инициативную группу по увековечению памяти и восстановлению доброго имени жертв на территории Мордовии вошел Сергей Александрович Нестеров, почетный работник высшего профессионального образования Российской Федерации, кандидат технических наук, доцент кафедры электроники и электротехники, Института электроники и светотехники Мордовского государственного университета. Спасибо вам большое, Сергей Александрович. Всего вам доброго.